Ну что, друзья мои, добро пожаловать в мой забавный, провокационный, не побоюсь этого слова, чудо-лекторий, где я поднимаю темы, которые, надеюсь, вам интересны, заходят, ну и, конечно, провоцируют на определенный спор в комментариях, потому что людей много, мнений, как правило, тоже хватает. Итак, я открыл себе талант-фонтан этого лектора. Не могу заткнуть, так что потерпите, и да пребудет с вами, так скажем, удача, здоровье и куча других бонусов от вселенной. Что ж, не спеши переключаться, если ты не любишь мой такой формат, потому что тема сегодняшней моего посыла очень специфическая, и даже если ты в таком никогда не участвовал, тебе будет интересно об этом поразмыслить. Итак, тема сегодняшнего нашего дискуссионного меня с экрана, вас с комментариями процесса следующее. В 45 развелся, женился на 20-летней. Там другая история, ей же 19. Чувствуешь себя дедушкой? Не, я как раз чувствую себя ее ровесником. Мне же тоже 19. Ну, на 20 лет больше, ай-яй-яй. Сразу оговорюсь, не будем привязываться к точным цифрам. Это может быть 50-21, не знаю, 60-22 и так далее. Смысл какой? Очень молодая девушка и уже взрослый, будем надеяться, состоявшийся мужчина. И не надо сейчас говорить или писать: ну, женек, началось. Как же так? Как ты-то? Не надо. Речь не обо мне сейчас, а о гипотетическом человеке и о его гипотетическом молодом выборе после взрослой супруги. Итак, я назову 10 плюсов этого события. Мы сейчас не будем рассуждать на тему, почему так происходит, от чего. Это будет в следующих тематических выпусках. Мы будем говорить только о плюсах этой ситуации. Я назову 10 таких плюсов, а вы, если найдете какие-то еще или не согласитесь с моими, обязательно в комментах напишите. Погнали! Итак, первая и самая очевидная для меня ситуация — это то, что молодая девушка не дрючит голову своему взрослому партнеру. По одной простой причине: она еще неопытна и не умеет просто этого делать. В будущем, конечно, она, как и все, будет это делать с большим удовольствием. Но всегда хочется верить, что именно нас пронесет. Да. Ладно, второе. Никто не будет спорить, что когда ты общаешься с молодежью, ты сам становишься моложе, ты заряжаешься позитивом, ты смотришь на этот юношеский максимализм, они готовы свернуть горы, ты заражаешься от них этим и становишься, реально моложе. Пускай не по годам, но по настроению. Всегда так было. Вот эта какая-то детскость непосредственность, где-то наивность, она всегда в тебе пробуждает вот эти вот какие-то лирические воспоминания на тему твоей собственной молодости, и ты в них погружаешься и становишься просто моложе. А если при тебе постоянно такой человек в качестве твоей молодой спутницы, то ты автоматически разгоняешься до ее состояния и становишься, молодым. Да, конечно, многим это не нравится, и они думают: началось, седина бороду, бес в ребро, начал носить молодежные кроссовки, делать модные стрижки и тому подобное. Да, но это не так уж и плохо. Это позволяет нам вернуться в молодость и продлить ее. Несомненно, я в этом убежден. Третье. Наверное, самое понятное и самое логичное и самое приятное — это, конечно, кекс. Господи, на что только не способны молодые девушки с опытным партнером. Да, это, конечно, тоже отдельная передача, отдельный выпуск, но это, несомненно, возвращает и просто прилив сил нереальный. Ты чувствуешь себя суперменом в свои уже не молодые годы. И прилив тестостерона, прилив
здоровья, да, потому что ты начинаешь заботиться о своем здоровье, ты хочешь выглядеть и чувствовать себя здоровее, чтобы держать темп, чтобы не падать в грязь лицом, ты автоматически становишься лучше выглядеть, ты следишь за собой, да, ты уже не выглядишь как чухан и как жопа из кустов, ты такой уже свеженький, молоденький и бодренький, потому что тебе надо соответствовать, ты теперь, ха-ха, сами понимаете, не то что раньше, да. Ну ладно, поехали дальше. 4. Неочевидное, но тоже рабочий пункт. Молодую девушку не нужно спонсировать, ну или, скажем так, в меньшей степени на всевозможные косметологические мероприятия, чтобы продлить ее молодость. Она еще молодая, она упругая, молодая, без морщин, все у нее есть, не надо тратить там овер до хера денег в месяц на косметолога, и можно какое-то время протянуть на вот этих бюджетных щах. Скупердяем называть меня не надо, просто по факту раскладываю. Но вы, как всегда, можете это все опровергнуть в комментах. Помните об этом. 5. Все мы знаем, что существуют статусные вещи. Роликсы, тачки, хаты, все дела. Есть и статусные люди. И вот молодая девушка рядом с вами, когда вам уже за 40 лет, это, несомненно, статусный атрибут. Плохо так называть человека, согласен. Но это так и есть. И когда тебя видят в компании молодой девушки, люди автоматически понимают, что у тебя плюс-минус все хорошо. То есть и деньги есть, и работает функционал нужный в нужном месте. Ну, ага, а это, кстати, дорогого стоит, правда. И люди проникаются к тебе твоей жизненной позицией и жизненной энергией. Да. Да. Так. 6. Я тут набросал себе, чтобы не забыть, я уже взрослый. Вот, а молодой нет. Ну ладно. Заряжает этот человек, эта девушка, несомненно, будет заряжать на подвиги. У вас откроется второе дыхание. То есть, когда вы до встречи с ней были такой уже подвялый и доживали свою жизнь, то у вас начинается просто... Вы понимаете, что у вас больше ответственности, что вам нужно как минимум прожить какое-то время с этим человеком. Вы понимаете, что вам нужно больше средств там, на себя, на нее. У вас, как я уже сказал, откроется второе дыхание. И вы будете с большим энтузиазмом добиваться каких-то своих целей. Посмотрите эти ролики, их полным-полно везде, где большая разница в возрасте. Взрослый мужик седой уже реально по возрасту, там у него внуки, и очень молодая девушка. И он рядом с ней. Понятно, что по паспорту ему овер до хера лет, но он выглядит просто молодо. От него можно заряжаться как от розетки и прикуривать как от костра. Он на огромном, просто нереальном, бодром. И этого мы не можем, скажем так, мы не можем этого не видеть. Это действительно есть, по факту. 7. Обратная связь от этой девушки будет, несомненно, огромная. Почему? Потому что девушка в таком человеке видит отца, наставника, учителя, я не знаю, там, тренера, коуча и хрен знает еще кого. И это, конечно же, тоже подкупает, потому что ты чувствуешь себя почти богом, мать его. И это тоже стимулирует, причем обоих. Какая еще обратная связь от этого человека? Вас непременно будут носить на руках, петь дифирамбы и говорить, что вы еще не старый. Каждый раз, когда вы совершите свои маленькие подвиги, в том числе и в постели, вам будет говорить: да ты не дед, ты просто немножко пообветрился, седину закрасим, паспорт показывать не будем, но по факту ты еще реально ого-го! И это окрыляет, конечно же, лучше, чем известный энергетический напиток. 9. Какой плюс здесь есть, и многие, кто прошел через это, наверняка знают. Молодую девушку, не обремененную огромным опытом отношений, предыдущих до вас, можно, ну, если так можно сказать, слепить под себя. Сразу начать работать с тем, кто вы есть, какие у вас привычки, что вам нравится, что не нравится. В голове у нее не будет каши из того, что нравилось предыдущим мужикам и так далее. То есть вы просто сделаете из нее человека, который будет вам лучше всего подходить.
на это уйдет какое-то время, но в целом на чистый лист бумаги легко наносить, вы сами знаете, чернила, а не писать между строк. Уверен, что так и есть. 10. Ну и на финалочку, как вишенку на торт. Все мы знаем, что молодые люди, когда сами мы были молодыми, в нас просто кипел дух авантюризма, и мы были готовы на все, на эксперименты в любых сегментах жизни, там, не знаю, путешествия в постель, работы и тому подобное. Мы поддерживали любой кипиш, были за все, что вообще происходит рядом, и мы просто пытались порвать эту жизнь и взять от нее все. И с молодым партнером это тоже вернется, потому что человек будет вас к этому сподвигать. И вы, возможно, будете делать опять какую-то хрень, как в молодости. Но ничего страшного. Главное все-таки помнить, что в процессе этих игр, что из вас двоих мудрый, опытный и ответственный — это вы. И бежать навстречу КамАЗу, который несется 220, язык вокруг шеи, волосы назад, я тебя сейчас обниму, не надо. Но съездить куда-нибудь в Непал и пощекотать буддистам нервы своим присутствием вполне себе вам под силу. Друзья мои, такой будет мой посыл сегодня. Вы, как всегда, можете в комменты, не можете и должны написать, есть ли у вас такие истории, сами через это прошли, проходите. Никого, опять же, свой кружок не тащу, всегда каждый ролик это говорю. Не пытаюсь вас в чем-то убедить, я рассказываю о своих мыслях. Вы вправе думать как угодно. И я еще раз говорю, мы сейчас не выясняем, почему так происходит и происходит ли так. И понятно, что есть другая сторона, это те самые взрослые женщины, которые в обидках на то, что мужик поменял ее на молодую и тому подобное. Мы не разбираемся в этих сейчас причинах, мы просто говорим о плюсах. А вот в следующем ролике мы посмотрим под эту ситуацию под другим углом. Советую вам не пропустить следующий выпуск, потому что он как раз... А что это я спойлерю? Повесим интригу. Пишите, интересная ли тематика, или фу, Женек, ну нахрена ты нам рассказываешь про то, чего в жизни не существует, и что где-то там высоко в горах, может быть, но не в нашем районе. Вот. Но мне кажется, что эта тема все-таки актуальна. Актуальна прям с таким очень широким диапазоном от туземцев из Папуа-Новая Гвинеи до тех же самых марсиан. Это жизнь, вселенная, она, к сожалению или к счастью, оценки ставить не буду. Так устроено, поэтому обсуждаем, что есть, а вы не ленитесь. Пишите, дайте связь, если ты первый раз смотришь меня, поставь лайк и подпишись. Если я тебе уже надоел, то напиши: надоел, Женек, давай уже сходим, выпьем куда-нибудь. Пишите, всех обнял, поцеловал, да пребудет с вами здоровье, сила мужская, ну и если вы девушка, то женская, море бабла и куча удачи. Увидимся через неделю. Пока-пока.